У нас наконец-то пошел дождик. У нас нет, сколько месяцев не было дождя. Все было пыльно, ужасно, короче. Но это отпраздновать и пожарить шашлычок. Пока выходной. Уборка выходной. Вы тоже убираетесь, стираетесь и все остальное на выходной. Я вот решила еще и шашлык придачу пожарить. Вкусняшка будет. Тоже все собрались. Там рыжий он спрятался. Такой от дождя в домик спрятался и мяукает. Кто там еще у нас? Чаки. Чаки спрятался от дождя. А то был еще где-то сет. Бедный Грейка лежит и ждет. Ждунец мой, самый верный, ждет шашлычка. Чаки, не лезь на меня, пожалуйста. Ай-яй-яй, у тебя когти какие большие. Тоже хочешь шашлык. И на руки. И шашлыка, и на руки. Все, все, слазь, слазь меня, слазь, слазь больно. Идемте жарить шашлык дальше. Походу, не я одна хочу шашлыка. Мокрые, фу, какие вы мокрые уже. Какие мокрые. Чаки, иди, блин, высохни. Отстанет мне, не надо на меня залазить. Кошмар, какой ты мокрый. Ужас, ты мокрый, мокрющий. Просто стоит под дождем. Дождь идет, и мы тут просто шашлык жарим. Самый хитрый. Кто тут самый хитрый? Спрятался тоже. Ай, вкусняшку какую. Чак, шашлычок. Мокрый, господи. Кошмарный просто. Но, скажи, шашлычок он всегда вкусненько. Ой, вкусненько. Ой-ой-ой.